Новгород. Документы. Вот он. Опа. Совсем стали. Отправляемся. Документы. Ребят, да? Черкизово делают. Ну что ж, всем привет, дорогие друзья. Сейчас мы отправляемся на выезд в Нижний Новгород. Будет принимать Спартак Москва. На образ твой возна. Я каждую ночь смотрел. Держитесь левее. И любил так сильно. Вот он, стадион Черкизово. Но нам нужен совсем другой стадион. И поэтому мы идем в терминал Черкизово и отправляемся в Нижний Новгород. Санкт-Петербург, Нижний Новгород. Это наша. Вот так вот оформил, подтянул документы, оказал дату, неправильно заполнил. Вместо одной цифры другую вписали. Изменение данных 200 рублей. В билете прямо делают в поезде. Так что будьте внимательны при оформлении документов, билетов. Вот он у нас остановочка. 20 минут стоим, отдыхаем и двигаемся дальше. Следующий, наверное, все-таки уже будем в Нижнем Новгороде. Feel the rhythm in the pouring rain. Jumping puddles like we're kids again. Clouds are heavy but we feel so light. Footsteps echo in the stormy night. Laughing loud as lightning strikes the sky. Raindrops falling but we're soaring high.
Splashing water under neon glow. From the downpour where the magic flows. Laughing out as lightning strikes the sky. Raindrops fall in darkness soaring high. Мы приехали. Мы в Нижнем Новгороде. In the downpour where the magic flows. Dance, dance, dance with me. Underneath the dripping trees. No umbrella, just you and me. In the rain we're breaking free. Clothes are soaked but we don't feel the chill. Heartbeats racing, time is standing still. Every drop is like a sweet embrace. Washing troubles off a happy face. Thunder rumbles but we're not afraid. In each other's arms we find our shade. With every storm a brighter sun. Dancing in the rain until the morning comes. Dance, dance, dance with me. Underneath the dripping trees. No umbrella, just you and me. In the rain we're breaking free. Dance, dance, dance with me. Underneath the dripping trees. No umbrella, just you and me. In the rain we're breaking free. Да, погода, конечно, сегодня такая себе. Моросит. Ну, блин, ну, вроде как говорят, спартаковская погода, да? Посмотрим, что нам протачи предложим. Вроде как у Умярова не должно быть. Кто в защите вообще выйдет, вообще непонятно. Чего ожидать сегодня от ФК «Спартак Москва». Что ж, ладно, посмотрим. А мы пока продолжаем прогулку по Нижнему Новгороду. Друзья, это у нас река Ока. Ну а мы в это время подходим к памятнику гражданину Минину и князю Пожарскому. Благодарная Россия. И двигаемся мы дальше в Кремль. До матча еще остается впереди 4 часа. Успеем прогуляться. На метро уже прокатились. Ничего необычного. Такой же, как и в Москве. А мы продолжаем подниматься в гору. Когда поднимемся, я включусь. Прям какие-то фавелы, да, как будто ощущение. И красавица Ока. Так, у нас тут плакат «Подвиг народа», «Подвиг народного единства».
А для меня будет подвиг подняться туда, на гору. Давай попробуем это сделать. Ух, последние ступенечки. Мы добрались. А потом еще спускаться. Сейчас, наверное, тот случай, когда хотелось бы, чтобы была зима. Сел на попу и покатился. Тренера московского клуба уже тут. Продолжаем поход по Кремлю с нашими тренерами команды. Также наши китайские друзья тут. О, какая. Бронеавтомобиль. Sono i razzi Katyusha. Такой вот автомобиль. Доблестным труженикам тыла. Что ж, друзья, двигаемся к стадиону. Народу в красных-белых цветах очень много. Тем более в торговом центре. Я больше народу видел в красно-белых цветах, чем в
цветах Пари Янан. Как будто на домашний матч пришли. Я думаю, тут, да, большинство болельщиков местных за красно-белое. Потому что, судя по трибуне Б гостевой, очень много свободных мест. Но мы туда и направляемся. Солнышко выглянуло. Даже согревает, можно сказать. Вполне приятная погода. Футболистам, я думаю, можно и подвигаться будет. Для них это будет вообще прям заряд энергии. Московский Спартак! Московский Спартак! Московский Спартак! Запаски у тебя быстрее получается, да. Так, ну вот мы на стадионе. Еще чуть-чуть мы окажемся в чаше. Вот такой себе набор взяли. Чай черный с хот-догом. 300 рублей обошлось. Наша проходочка. Стадион чемпионата мира 2018. Дорогие друзья, также напоминаем вам о моменте. В этом сезоне вас ждет еще больше приятных бонусов. Успевайте приобрести абонементы, воспользоваться всеми привилегиями. Спартак! Спартак! Спартак!
болельщики Спартака на этом стадионе. Олег Романцов! Олег Романцов! Олег Романцов! Олег Романцов! Красно-белый навсегда! Оле, Ола, вперед, Спартак, Москва! Красно-белый, красно-белый, красно-белый навсегда! Оле, Ола, вперед, Спартак, Москва! Красно-белый, красно-белый, красно-белый навсегда. Нужен гол! Ну ёба, ну бейте сразу, блин! Чё сразу не ударить? Ау! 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 Второй момент подряд. Выдохнули только что. Давай, давай! Что это такое вообще? Да, Красно-белый, красно-белый, красно-белый.
Они еще и проверяют. Ой, бля, какие отбили. Решение изменено. После просмотра игрок номер 35 оказывается чемпионом. Решение Предупреждение получил Кристофер Мартинс, номер 35, команда «Спартак». Первый тайм закончил счет 0-0, вообще никчемно, ни о чем, мы уже какую игру подряд. Не можем ничего сделать в нападении, дальние не бьем. За счет чего собираемся выиграть, непонятно. Начинается второй тайм, надеемся на наших парней, что все-таки мы сможем дожать. Превосходство докажи, пусть боятся кони и немытые бомжи. Пусть дрожат от страха все соперники свои. Каждый, кто посмеет на твоем стоять пути. Как он тут один оказался? Хорош! Спартак! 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 Хорош! Вперед, Спартак! Вперед, Спартак! Вперед, Спартак! Головой всего лишь.
делать обрез? Сделал, Максим. Хорош! Оседлал Бабича. Даже не спешат, ничего. Ну давай! Давай! Гол! Эй! Хорош! 2-0. Что там проверяют, что ли, на голову и что? Чё? Все, нормально, нормально. Мясо, мясо, мясо! Московский Спартак! Давай третий! Давай! Беги! Ну, блядь! А что это за пас? Удаляй! Вперед, Спартак! Красный есть! Вперед, Спартак! Вперед, Спартак! Вперед, Спартак! И далее вспомнил Владислав Карапузов, номер 7 команды. Карапуз. Да, Максименко желтую. Все. С победой, друзья! Дорогие друзья, спасибо каждому из вас за эти потрясающие эмоции, за эту атмосферу на нашем стадионе. Нижний Новгород, дайте шума! Спасибо огромное. Следующий домашний матч наша команда проведет 24 ноября в 19:00 в рамках 16-го тура Мир РПЛ против Динамо Махачкала. Ждем вас на стадионе Нижний Новгород. Берегите себя и до новых встреч. Встречай Beeline Reality. Новую программу лояльности для всех. Здесь кэшбэк ждет каждого. Выбираем мобильные чемпионаты. Получай кэшбэк со всех стран. И за выигрышные тоже. Кое-как победили 2-0. В приоритете каждый. Только Подарили на мячи. лояльности Beeline Reality Ну, как говорит стрячка, не пахнет. делает разницу.
Друзья, поздравляю нас с победой. Победили 2-0. Все-таки смогли во втором тайме переломить ход игры. 2 кое-как мы заковыряли. Ох. Выезд удался, получается. Ну а теперь нас ждет дорога. Дорога ждет на вокзал. И до новых встреч дома. Пока-пока.